Самый частый вопрос: у меня скрипит колено. Что делать? Да, вот это, значит, относительно хруста, да, то есть вот это, причем у меня, когда начал вести блог, да, там в запрещенной сети, у меня самое большое всегда количество просмотров, прочитаемость самая высокая, когда я ставлю заголовок о хрусте в суставах. Вот, и да, есть очень много мифов относительно того, что почему они хрустят, почему скрипят и так далее, и на самом деле причин хруста очень много.